Зачем в обычный итальянский седан засунули двигатель от Ferrari? Перед вами Lancia Tema 832. Итальянцы хотели создать ультимативный бизнес-седан и не придумали ничего лучше, чем взять легендарный V8 от Ferrari 308 и впихнуть его под капот переднеприводной Lancia. 8 цилиндров и 32 клапана. Но мотор едва поместился. Чтобы все это работало, двигатель пришлось пересобрать, изменив порядок работы цилиндров, чтобы он стал мягче. А теперь главная фишка. На крышке багажника этой Lancia стоял первый в мире серийный активный спойлер. На скорости он автоматически выезжал вверх, чтобы прижать заднюю часть к дороге.